Наряду с экономическими и инфраструктурными проблемами, деятельность Бочарова стала сопровождаться коррупционными скандалами. В СМИ и среди общественности начали циркулировать обвинения в нецелевом использовании бюджетных средств, махинациях с земельными участками и проведении дружественных тендеров. Эти обвинения, несмотря на их публичное отрицание, серьезно подорвали доверие к губернатору и его администрации. Один из самых громких скандалов связан с распределением земель под строительство, где выявлены явные признаки коррупции и личные выгоды. Расследования и журналистские материалы показали, что многие решения принимались в обход законодательства и в интересах узкого круга лиц, связанных с губернатором.